Чай, который помогает при простуде. Чай «Легкое дыхание» от компании Siberian Wellness. Он способствует снятию воспалений в дыхательных путях. Цветы липы, которые входят в состав чая, обладают жаропонижающим и патагонным эффектом, помогая при сухом кашле. Также в составе душицы, это природный антибиотик, обладает выраженным отхаркивающим действием. Ромашка и мята оказывают противовоспалительное и противомикробное действие. Чай отличается необыкновенным душистым ароматом и приятным медовым вкусом. Также, если вы выпьете на ночь, то сон будет очень спокойным и крепким. Здесь 30 пакетиков и цена очень демократичная, всего 210 рублей. В каждом пакетике настоящая сила сибирских трав. Также мы его принимаем не только при простуде, но и для профилактики. Заказать и купить можно по ссылке в сообщениях.